Akko Acer Pro Elise Plus. Данной клавиатурой я попользовался примерно неделю, и сегодня я хочу рассказать вам о том, стоит ли вам брать данный формат клавиатур или нет. Что из себя представляет формат Elise и как он появился. Elise, или также называемый Erisu, берет свое начало в 2018 году. Югци, который первым поделился форматом данной клавиатуры. У него была компания TCI, которая создала первую Алису с названием TJR Elise. Целью создания данного формата было объединить в себе эстетичность и эргономичность. После этого, как мы можем догадаться, другие дизайнеры подхватили эту тему и начали заливать собственные макеты для данного лейаута. Наверняка большинство из вас скажут, что это неудобно, на этом неудобно играть и тому подобное. Просто мы все с вами привыкли к классическим клавиатурам. Но я все же расскажу, почему этот лейаут стоит вашего внимания. Если при печати на обычной клавиатуре вам приходится сводить плечи, держать кисти близко друг к другу, то на Алисе эта проблема полностью исчезает. А самое главное для меня — это улучшение эффективности. Ты банально печатаешь быстрее. Из явных минусов — это сложности в освоении. Если вы обладаете высоким уровнем мышечной памяти при печати, то вам будет довольно сложно привыкнуть. Лично у меня ушло несколько дней на то, чтобы привыкнуть к данному лейауту, исключить мисклики и убрать те моменты тупника, когда ты сидишь такой и думаешь: где буква? Пробую эргономичную клаву. Проблема в том, что здесь нет русской раскладки. Моя мышечная память сейчас пошлет меня на. Я физически устаю от того, насколько... насколько я думаю. И где П? Где У? Все, мой все вот это на первый раз, когда я использовал эргономичную клавиатуру без русской раскладки, и я программист. Вот это получается, я как нормально печатаю, как вот обычно, то есть тут русская раскладка и 60%. Когда время. Но 49-90. Ну, то есть вот это моя нормальная печать. А вот там то, что было 13 слов в минуту, это вообще... Но эргономичные классные. А как данный формат ощущает себя в играх? И тут тоже есть преимущество. Привычка наклонять клавиатуру при игре сходит на нет, так как нужны буквы и цифры уже под наклоном. Сплит-пробел тоже хорош, так как его легче нажимать, чем классический. Я играю в Apex, там довольно сложный мувмент, и Алиса помогла мне улучшить контроль над ним. В принципе, такой формат клавиатуры подходит даже больше, так как клавиши уже под наклоном. Но, разумеется, этот формат вряд ли подойдет любителям World of Warcraft и прочих игр. Итак, красненький обзор поставки. Кей-пуллер, гаскеты и датаборд, свитч-пуллеры шестигранник для корпуса, дополнительный алюминиевый плейт, в комплекте их два, есть поликарбонатный, а есть алюминиевый, ну, в принципе, понятно. Тейп-мод и шумоизоляция, ну и резиновый витой кабель неплохого качества. Для данной сборки я взял переключатели KTT Kangwide, а это стем из помпластика, верхний хаузинг из поликарбоната, нижний хаузинг из нейлона. Разумеется, я их смазал пружины GPL 105 маслом, а Crytex 205G0 я смазал хаузинг и стем. Для данной сборки я взял GMK WOP клоны из Double Shot ABS пластика. Честно, говно. Буквы на длинных клавишах были отлиты не особо ровно, поэтому, честно говоря, к покупке я их рекомендовать не могу. Стабилизаторы я оставил стоковыми, так как они обладают стемом с даблшот литьем. По материалам это POM и ТПУ. Здравствуйте, с вами снова монтажер. Меня попросили немножечко углубиться в спецификацию клавиатуры. Корпус произведен очень достойно и выполнен из акрила. Выбор материала плейта был очевиден, а это поликарбонат, ради большей гибкости конструкции и лучшего звука. Также важной частью этой клавиатуры является подсветка. Из-за того, что корпус полупрозрачный, это выглядит сногсшибательно. Такой тип подсветки называется Underglow. И, конечно же, как на всех нормальных клавиатурах, существует софт для регулировки подсветки. На этом я вынужден вас покинуть. Егор еще хочет сказать вам пару слов, а в конце вы услышите тайпинг данной клавиатуры. Поэтому не отключайтесь. Итак, что насчет моддинга? Я смазал стабилизаторы, смазал свитчи и установил комплектную шумоизоляцию. А все остальное в стоке просто великолепно. Также в комплекте есть гаскет-соксы, с которыми Flex выходит на новый уровень. Стоит ли брать такой формат клавиатуры, решать вам, но лично я его рекомендую. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии, заходите в нашу группу в Дискорде и всем до встречи.